Дуб спит в желуде, птица спит в яйце, а наша реальность спит в мечтах, в фокусе. Фокус-штрокус! Мозг наш удивительная штука. У нас постоянно одна часть клеток умирает, другая часть клеток рождается. Это постоянный процесс. Одни нейронные связи умирают, другие вырастают. Нейронные связи обеспечивают все наши когнитивные способности, от того, как мы мыслим, до того, как мы действуем. И на формирование нейронных связей влияет то, чем мы непосредственно в действительности занимаемся. Если мы развиваем фокусировку, то непосредственно создаются нейронные связи, отвечающие за фокусирование внимания. Сеть этих нейронов растет, крепнет и наоборот. Согласно исследованиям, если мы листаем ленту в соцсетях, постоянно переключаем внимание с одной вещи на другую и не задерживаемся долго для какого-то основательного изучения, мы содействуем тому, чтобы в нашем мозгу появлялись такие нейронные связи, которые отвечают за что? За вот это листание, за бесконечное переключение внимания. И мозг начинает получать удовольствие от этого быстрого переключения, от быстрой переключаемости. Ему нужно еще быстрее и еще больше. Более того, давайте вспомним, что есть краткосрочная память и долгосрочная память. Если мы получаем большой объем информации за короткое время, она просто не успевает перейти в долгосрочную память. Поэтому мы все время думаем, а что я ничего не помню? А почему я постоянно все забываю? Что я там листал? Что я смотрел? Идеальный пример лента в соцсетях. Идеальный пример Инстаграм. Да. И потом мы думаем, а что я ничего не помню? В результате толком мы ничего не усваиваем. Нет основательного изучения какой-то темы, и вы все чаще и чаще начинаете задумываться: я такой вялый, я вообще ничего не могу, ничего не хочу от этой жизни, не трожьте меня. Как только я это поняла, я сразу отказалась от ленты в соцсетях, в Фейсбуке, Инстаграме и так далее. И моя настоятельная рекомендация: оставьте у себя в подписках только тех людей, которые вас наполняют, которые делают вас цельными, целостными, которые не разрывают вас на мелкие части, которые помогают вам в саморазвитии. Кстати, а вы же в курсе, что отказ от показа рекламы в Гугле будет платный? То есть человечество рассматривается как какой-то овощ для потребления рекламы и всего остального. В этом плане мне, конечно, YouTube больше нравится, потому что здесь есть возможность у человека фокусировать свое внимание на какой-то теме, чтобы он что-то запомнил. 1 минуту, 2, 3, 5, 10. Это же крутая фокусировка. Это уже неплохо. Это уже неплохо. Читаю книгу такую сейчас Уэйна Дайера «Жизнь в равновесии» и цитата, внимание. Я надеюсь, что, прочитав об этом и воспользовавшись ими, на практике вы почувствуете радость от осознания идеального равновесия. Именно на это я и рассчитывал, когда позволил своим мыслям пройти через мое сознание. То есть мы можем позволить мыслям пройти через свое сознание, а можем не позволить пройти мыслям через сознание. Иногда мне кажется, что моя миссия — напоминать людям про эти желуди, про то, что мечты реальны, про то, как мечтать, как фокусировать внимание. И вы знаете, когда я направляю свое внимание на эти вещи, когда я помогаю людям повысить свою самооценку, когда я помогаю выйти из депрессии, рассказываю о том, как я это сделала и так далее, я чувствую, что через меня идет энергия. Но когда я не направляю свое внимание на психологию, на физику, я чувствую, что мне плохо. А где мой смысл жизни? А почему? Что я делаю не так? Как начать жить по-новому? Научитесь говорить «нет» ленте в соцсетях и всему, что вас раздражает. Научитесь ценить свой мир, свой положительный настрой, свою эту целостность.
гармонию. Второе. Начните с малого. Сделайте какой-то мини-поступок, который вам совершенно не свойственен. Например, встаньте утром на 20 минут раньше и пройдитесь по улице, когда вы никогда в это время утром не ходили там. То есть сделайте что-то новое, что-то, которое противоречит вашим привычкам, вашему обычному укладу. Начните спать с другой стороны кровати, на другой половине. Это тоже материальное окружение, это тоже маленькие материальные такие вещи. Мы меняем потихонечку наш мир, и нам легче перестроиться на новые вибрации. Третий, самый простой. Измените картинку на вашем телефоне. Например, если вы хотите машину, поставьте машину. Если вы хотите отдых, поставьте пальмы, пляж или тот отдых, который вы любите. Не знаю, скалолазание, не угадаю, да? Заставка – это якорь. Как только вы будете тянуться к телефону, как только рука будет брать телефон и нажимать на кнопочку, вы сразу увидите новую заставку на блокировке. И тогда вы вспомните: о боже, я же забыла, у меня же новая жизнь, я больше не отвлекаюсь ни на какие мелочи, ни на какие уведомления. Все, я абсолютно сгармонизирован. Для аудиалов обязательно, особенно музыка для концентрации. Я аудиал, то есть для меня важнее всего то, что я слышу этими двумя ушками. Поэтому я настоятельно рекомендую музыку, которую я оставлю ссылку в описании. Пятый. Возьмите книгу. Возьмите книгу, которая будет у вас ассоциироваться с позитивным мышлением. Это может быть книга любого автора, но главное, чтобы была она вот в этом русле. И начните читать. Вы спросите: боже мой, да я же эту информацию могу почерпнуть в статье, могу почерпнуть в каком-то посте в Инстаграме. Это может занять доли секунды, все гораздо быстрее. Но недаром книга состоит из 250 страниц, здесь 157. Для чего? Для того, чтобы мы концентрировались дольше, для того, чтобы информация, которую мы получаем, перетекала в долгосрочную память, для того, чтобы что-то оставалось, чтобы мы потом делились этой информацией с людьми, чтобы мы потом применяли на практике. Именно книгу, не фильм, не статью, именно книгу. И вы наблюдаете, как одна мысль сменяет планомерно другую, что вы умеете концентрироваться, что вы наполняетесь энергией, что вы накапливаете по капельке, по крупице свою бесценную, красивую энергию. Начните созидать эту уникальную умственную энергию, и вы вспомните, что эта энергия творит миры, что жизнь меняется. Вот так, легко. И вы вдруг вспоминаете, что вы можете улавливать крутые идеи из квантового поля, когда просто настроитесь на волну. Так что я хочу предложить всем тем, кто смотрит это видео, применяйте на практике в течение следующей недели вышеуказанные инструменты по самоорганизации. Я буду делать это вместе с вами, и если у вас получится достигнуть это чувство гармонии, я подозреваю, что у вас будет больше времени, чтобы быть счастливыми. Я собиралась сделать это видео более коротким и содержательным, потому что на следующей неделе я планирую сделать видео побольше на тему визуализации, на тему медитации. Еще через неделю я выложу видео про психосоматику, для того, чтобы мы все были с вами здоровенькие. Подписывайтесь на этот чудо-канал по саморазвитию, обязательно ставьте лайки. Всех жду на скайп-консультацию, и помните, у вас все получится, потому что прекрасное настроение творит прекрасные миры.